Руку давай. Это мем со стрёмным монстром, застрявшим в мясорубке, которого пытается спасти кричащий чел. Вы, в общем, все поняли, да, ребята? Всем привет, дорогие зрители моего канала. И сегодня мы с вами будем смотреть все же, откуда эти мемы, откуда они, откуда берутся мемы-то, я не знаю, не знаю, от мясорубки или от кошки. Это очень странно, на самом деле, ну, так что ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну, а мы сегодня начинаем, в общем, будем смотреть, откуда все же появляются мемы. Решил заняться мемологией, да, если такой предмет есть. Так что мы начинаем. Давай руку, мамка. Руку давай. Это мем со стрёмным монстром, застрявшим в мясорубке, который, кстати, мем я знаю. Пытается спасти кричащий чел. Буквально пару дней назад вышла новая часть игры Хаги-Ваги, и в ней появился новый главный антагонист – мамочка. И в конце игры ее раздавливает прессом. Кто-то это делал безжалостно, а кому-то ее было жалко, и даже были попытки ее спасти. Блин, мне ее жалко, может обратно? Но стала мемом только самая эмоциональная реакция. Ее сделал начинающий летсплейщик Windu 3.1. Ну как начинающий летсплейщик? Ну, Винди, да. Оказывается, Винди тоже попался, да? Давай руку, мамка! Руку давай! Руку! Я тебя спасу, мама! А, да, я же смотрел, вспомнил. Вот что-то, думаю, знакомое такое. Давай руку, мамка. Ну да, а тут такое случилось. Он впервые играет в такой жанр игр, и поэтому немного растерялся и начал спасать монстра, от которого он бегал всю игру. Ну и вот его голос сделали. Вот таким? Добавили грустную Вот музыку, таким. и получился мем. Так, что за... Что за свет? Что за фигня? Да, жалко. Жалко. Очень грустно, ребята. Вот было очень грустно. Давайте что-нибудь повеселее посмотрим. К примеру, ау, храп. Откуда мем? Да. Откуда взялся мем со звуком? Точное происхождение звука неизвестно. Одно из предположений, что он взят из популярного видео 2020 года, где якобы китайский охранник заснул со включенным громкоговорителем, тем самым транслируя свой храп над жилым кварталом города Чунцин. Некоторые считают, что это видео фейк. Ну нормально. А что это там все слышно, как другие жители города тоже храпят или что? Не понимаю. Все-таки жалко этот городок. Охранник, конечно, немножечко переборщил со своим 2 храпом. августа 2021 года португальская тиктокерша опубликовала видео, на котором ее бабушка и дедушка спят в постели, с подписью «Я сплю в доме своей бабушки». Нормально. Кстати, многие в комментах под этим видео подмечали, что они сталкивались с такой же ситуацией. Обычно звук храпа раздражает меня, но звук оказался очень даже забавным. Его используют в самых странных мемах, которые вообще существуют. Понятно. Что за... Что? Ладно, ребята, я думаю, что-нибудь интересное может помочь и забыть это все. К примеру, ребят, смотрите. Так. Ребят, смотрите, это мем с персонажем из мультика, который произносит фразу и указывает... Ребят, смотрите, нам надо ставить лайки, иначе эта вселенная взорвется. Нет, конечно же, это неправда, потому что, ну, короче, поняли, да. Это, конечно же, неправда. Ребят, смотрите. Птичка. Красивая. Давайте поймаем. Нормально. Конечно же, понятно, да. американского... Это, кстати, это знакомый мульт.
сериала Довольно-таки «Юные знакомо. титаны. Вперед», посвященного команде Очень знакомо. героев «Юные титаны», а точнее из серии «Пища для мозга», которая Точнее, я смотрел. вышла аж весной 2014 года. Мимо дела же вспомнили про этот мультик только в начале 2022 года. В отрывах начал набирать Типичная популярность. панда, типичный день. Ты просто указываешь, ты просто смотришь, ты там такой в окно, а там находишь какую-то обезьяну и говоришь: ребят, смотрите, там Годзилла. Всячески летает. редактировали оригинальную сцену. Довольно часто птицу изменяли на что-то другое, чтобы обратить на это особое внимание. Понятно. Кстати, эта Понятно. фраза есть еще и на других языках. Некоторые получились особо прикольные. Эй, народ, дивіться. Пташечка. Вау, вона така мила. Давай спіймаємо. Нормально. Ну, жалко этих двоих, конечно же, которые гнались за пташечкой, но и не смогли ее поймать, да. В принципе, это очень жалко, да. Ладно, ребята, мы что-то уже 2 видео грустных посмотрели, мне что-то очень грустно стало. Так что поставьте лайки, подписывайтесь на канал, чтобы я не грустил. Ну так, просто, чтобы для разнообразия, а то нету лайков, нет подписок обычно. Ну ладно. Не буду так сильно затрагивать то, что у меня нету лайков. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, очень плохо. Ладно, ребята, надеюсь, вам понравился этот ролик. Ссылку на канал Не Буди я оставлю в описании. Всем удачи, всем спасибо и всем пока, ребята. Всем пока.